Можно ли развить вибрато? Вибрато – это колебания музыкальных звуков. Во-первых, они должны быть ровными и чистыми, то есть в рамках той или иной ноты, которую вы исполняете. А это показатель профессионального голоса. То есть, чтобы овладеть той техникой, достаточно научиться свободному и техническому пению. Тогда вибрато возникнет естественным путем. Можно искусственно сымитировать, но это не совсем профессиональный подход, так как для выработки вибрато необходимо правильное дыхание, а также расслабленность тела, голосового аппарата и свободного пульсирования гортани. Маленький факт – это также помогает снять напряжение с голосовых связок.